Ну это типа рэпа, видимо. Я брел однажды по пустыне, в трусах с бутылкою мартини. Вокруг шикарный внешний вид, песок и куча пирамид. И тут вдруг раз, и вот смотрите, передо мною Нефертити. Я думал, это в мираже богиня, блядь, и в неглиже. Но и схватил ее за руку и охерел, живая, сука. Ein, zwei, 50-50, я песок и Нефертити. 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 Она была спокойна с виду, и мы зашли с ней в пирамиду. А там прохлада, тишь стоит, и ее тело как магнит. Который час, какое время? 4 дня я с нею в теме. Ein, zwei, 50-50, я песок и Нефертити. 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 Я брел однажды по пустыне, в трусах с бутылкой мартини. Я это помню до сих пор, об этом знает весь мой двор. Ein, zwei, 50-50, я песок и Нефертити. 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 Ну понял, да? Got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land. Not a single grain of sand. I'm drifting on it.